охранников и спецработников, потому что они были уверены, умерла Россия, Советский Союз рухнул, все умерло. И вдруг видят, мы живы. Поэтому они возобновят эту волну и будут работать изнутри. Взрывать будут изнутри. Никто снаружи не пойдет. Вообще ни один, ни солдат, ни офицер не будет рисковать свою жизнь, они очень ценят. Нас поймали формой. И вот образ, извините, он такой вот достаточно детский, шаловливый может быть, но для страны оказался трагическим. Помните, шутки такие были, не очень цивилизованные. Идет человек, смотрит, кошелек тугой лежит на дорожке. Смотрит по сторонам, вроде никого нету. Ну, как в том фильме говорили, деньги никто не отменял. Интересно же, все-таки не только интересно, но и... А вдруг там на мороженое деньги будут? Человек нагибается. Хорошо, если на веревочке кошелек куда-то пополз. Это же хорошо. А он не на веревочке, он по-настоящему. Берите. Человек поднимает, берет, открывает кошелек. А там то, что съесть нельзя, вообще использовать нельзя. Ну, только в огороде на удобрение, если, ну, мало будет для огорода. Поэтому вот осадок. Остается только неприятный осадок и запах. Я о чем? А о том, что нам в 80-е в конце годов пообещали: ребята, вы с кошельками будете с этими. Давайте вот это сделайте, от этого откажитесь. Вот открыли мы кошелечек, а там что там только нету. Там чубарс. Не для нас так. И еще один образ, простите, не мной придуманный, и даже не гражданином Российской Федерации, даже не Советского Союза. Вот. Когда бывает совсем вот грустное настроение, я некоторые кадры включаю. Стивен Сигал, и он там в главной же роли. Вот. Ну, все-таки он как-то с симпатией к индейцам из-за этого. 99, если не ошибаюсь, год, фильм «Смертельная опасность». Там начало фильма просто идет. Я подчеркиваю еще раз, режиссер не наш, не Шахназаров, артисты не наши. Сценарий мы не писали, мы их не учили, ничего. Американец снимает фильм про американскую жизнь, современную, ту. И что же там мы видим? Сидят сытые, дородные, бледнолицые англосаксы, так их скромно назовем. И еще живых, оставшихся где-то там парочку индейцев, причем их умышленно спаивали, не буду говорить, да им давали тифозное одеяло, чтобы они побыстрее умирали. На них пули жалели, пуля стоила $1, доллар тогда был эквивалент золота. Так вот, подходит он, выпить хочет, да, будешь, говорит, ты, у него там всякими этим. Ну, интересная картина, посмотреть стоит, кстати, там глобальная проблема затрагивается, защита окружающей среды. Он ему вроде как дает, тот руку тянет, в лицо ему брызжет, пивом не дает ему. Бьет его ногой, тот отлетает в стену, там где-то свернулся, вот это самое, калачиком, там, собачкой червячков. И все бледнолицые ржут, довольны. Я просто что вспомнил. Кто нам сказал, что у нас судьба-то другая? Ну кто нам сказал вообще, где подписанные документы? Нам сказали, что НАТО не подойдет к границам. Теперь они хохочут над нами. Это вы, говорят, идиоты, дураки. Где? Покажите бумажку. Нету этого и не будет. Поэтому нужно помнить о том, что мы-то хотим хорошего. Об этом очень много сегодня говорится. Такое ощущение, что нас просто заговорили, как не здесь. Я имею в виду вот по телевидению, радио. Вот. Но, как опять же говорил человек, отдавший свою жизнь становлению страны, защите ее и развитию, вот, под ядовитой пулей пришлось, так сказать, помучиться, скончаться потом. Правду надо массово говорить. Правду. И тогда они за вами пойдут. И за нами, может быть. Короткая вещь новая. Непроизнесенная мольба. Метастазы перестройки проявляется сегодня в том, что значительная часть населения жаждет безграничного маркетинга и шопинга, сирич удовольствий. И все. Причем абсолютно любой ценой. Глумлением, предательством,
принесением в жертву когда-то великой страны и культуры. Так и будет. Но только не с нами, индейцами, а с англосаксами, цепко вцепившимися человечеству в горло. И не с голода, а от синдрома хорька, жгучей жажды наживы. От этого нет антидота. Мы в смертельной опасности. И ничего. Терпящие наше безумие, дай сил шевельнуться и дернуть за шнур гильотины, спасающий мир. И что касается Дня Победы, простите, я стараюсь всегда все озвучивать новое, но здесь, наверное, исключение, и я себя не упрекаю за это исключение. Хотелось бы достучаться просто, да, вот тех, кто нас читает, может быть, нас слушает, обратить внимание на что? С момента разрушения Советского Союза в повестке дня встал вопрос о законности результатов 9 мая 1945 года. Причем нас об этом никто не спрашивает и не спросит, несмотря на все наши желания и просьбы. Поэтому нужно быть готовым к неприятностям, тогда их, может быть, не будет. Возвращение победы. Я долго думал, кстати, над названием победы, как, и ничего другого не придумывается. Возвращение к победе нам остается только почему? Потому что был период, когда мы решили, победила мировая цивилизация, мы, человеки земного шара, и прочее, а все остальное не важно. Оказывается, важно. Отец, прости, я думал навсегда твоя победа, а нам лишь почивать в ее тени, как незаметно подступили беды, как невозвратно закатились дни, когда словами истовой, упрямо нас от победы стали уводить, твердя, что зря геройство, смерти, раны, что без вождя могли бы победить, и вынесли трусливо, тайно, ночью из мавзолея, спасшего наш мир, и надорвали будущие клочья страны Советов, предвкушая пир заждавшихся наперстников разврата. Роптали от Амура до Днепра, как непомерно оказалась плата за нашу веру в торжество добра. Мы столько лет по слизи диссидентов ползли на запад, манны возжелав, а дождались лишь сонма президентов, скроивших из страны сплошной анклав. Но годы отречений и соблазнов не стоят и мгновения, когда над остовом Рейхстага безобразным на алом стяге вспыхнула звезда, и День Победы, горький и желанный, советский воин миру подарил, уверенный, что людям хватит сил не допустить нацистского обмана. Еще не роем новые окопы. И не у нас беснуется ИГИЛ, но по призыву гаснущей Европы бандеровцы выходят из могил
И снова нам сквозь кровь и грязь и пламя идти к победе. Душу стервеня и заполощет сталинское знамя. Надежный мир над будущим храня. И все народы снова будут с нами. И ты, Отец, тогда простишь меня. Спасибо. Мы все знаем, что 1 числа это день 1 мая, да? День всех трудящихся. Ну, наверняка будет у нас демонстрация, и наверняка пойдет колонна с 10 часов утра. Это